Всем привет! Для самоделки нам понадобится пластиковая бутылка от шампуня. Чем жестче будет бутылка, тем лучше. Также нам понадобится два болта на 10. При помощи линейки нужно найти центр болта и накернить его. Грани болта нужно немного сточить. Позже вы увидите зачем. Вот что у нас должно получиться. Теперь в болте нужно сделать сквозное отверстие. Сначала сверлом на 3, а затем на 6. Отверстие нужно проделать в обеих болтах. Теперь нужно проделать сквозное отверстие в бутылке и в ее крышке. На болт нужно надеть резиновую прокладку. Далее вставляем болт в крышку и зажимаем гайкой, как показано на видео. Сильно затягивать гайку ключом не нужно, достаточно это сделать от руки. Делаем все то же самое с бутылкой. Ранее мы стачивали грани болта для того, чтобы он мог пройти внутрь бутылки. Теперь нам нужны два куска поливочного шланга, которые при помощи хомутов зажмем к нашим болтам. Ну а теперь давайте испытаем нашу самоделку. Как видите, все работает. Также при помощи такой самоделки очень удобно сливать бензин, и вам не придется им дышать. Если вам понравилось данное видео, поставьте, пожалуйста, ему лайк и поделитесь с друзьями. Всем спасибо за просмотр, всем пока!